Всем привет! Сегодня будет прохождение метель. Конечно, я не стал показывать эту историю, так что сейчас открою. Сейчас покажу, как пройти. Нужно выбираться отсюда. Так, я уже знаю, как тут проходить, чтобы маску получить. Маску рыбака из Скулбоя. Здесь рыбка была в унитазе, там еще точно не знаю, где они сейчас. Так, молоток. Ну что, не здесь? Нету. Здесь. А, точно. Может. Здесь. Так, здесь все-таки руки. Это молоток. Повезло сразу части такие руки. На всякий случай возьму, может маньяк заметит. Твою же мать! Что это за шум? Закрою все. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Все. Мне так по везению все попалось. У нас может быть и по-другому все. А? Так, погоди-ка. Что-то Ой. здесь не так. Видимо, показалось. Все, давай. Так, народ. Конечно, я сейчас рекламу могу посмотреть, какой тут. Так, 9. 9. 3, 4, 9, 3, 4. Сейчас попробую. Ой, забыл. Да, точки стереть. 9, 4. Наоборот. Сейчас попробуем. 4, 9, 3, 0. Еще раз. Блин, привык там. Где стирать? 3, 9, 4, 0. Черт! Что это за шум? Так, ладно, за рекламу посмотрю, я точно не знаю, какой тут код правильный. Так, что за рекламу посмотрю. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Видимо, показалось. Все, давай, уходи. Ладно, за рекламу посмотрю тогда. Так, все, я посмотрел за рекламу. Нету тут ничего. Так, может здесь. Там буду тогда сливать надо. А, здесь. Нет, нет. Что это за шум? Нет, ничего. Здесь я ничего там не ставлю. Так.
Ну ладно, сейчас пропущу. Так, да, этот А? чуть пропустил, сейчас ничего не получилось найти. Там ничего нет. Камень зачем? Тут вообще лежит. Ничего не выпало оттуда еще. Так, надо все исследовать тут. Так, была часть ручка. Ладно, если что-то найду, вернусь. Так, отсюда выпала отвертка все-таки заметил. Болторез. Все, кирка есть. Теперь же... Ой. Теперь же... О, вот отсылка. Начать там маска кролика. Попытаемся сегодня его достать. А, смотри. Ой, не смешно. Вот. Что это было? Так. Сейчас надо как-то приготовиться, все сделать. Что это там шумит? Так, и вроде все на месте. Ничего не забыл. Туда он не пойдет проверять. Так что все нормально. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Да, тебе все показалось. Так. Блин, все. Не... А, вот запас. Очаг. Нам до зефта нужен, в принципе, все, хотя нет. Нам еще доска нужна, чтобы его сберечь. Теперь же все уже. Так вот. Нет, нет. Что это там шумит? Давай, быстрее. А ну живо открывай дверь. Где ты, черт возьми?
Блин. Блин, ну, в принципе, все прошли. Сейчас будет как получить маску кролика. Надеюсь, получится.